Дякую, що залишатися з нами. на Телеканалі Київ триває програма громадська приймальня». Сьогодні вівторок, 8 квітня. Це третій блок корисні поради. Серцево-легенева реанімація, що включає непрямий масаж серця і штучне дихання. Це техніка першої допомоги, яка використовується при багатьох невідкладних станах: серцеві напади, утоплення тощо, при яких відбувається зупинка дихання або припинення серцебиття. Часто вчасно проведена серцево легенева реанімація дозволяє врятувати життя потерпілому. За мить продовжимо. Олександр Корнічук, полковник, начальник департаменту з питань транспорту та безпеки на автошляхах України, всеукраїнської громадської організації, Українська служба порятунку двісті двадцять Ми працюємо у прямому ефірі. Слухайте, будемо не тільки говорити, а ще й показувати. Зараз у нас такі нилички буде. Все таки курс. Я розумію. Ми не пройдемо тут за 20 хвилин, але принаймні якісь такі елементи ви нам зможете показати. Я сподіваюся, що вони будуть зрозумілі на екрані, як буде виглядати це все. І хочу звернути вашу увагу. Зараз ви бачите електронну скриньку, але під час нашої розмови можливо, я там не встигну подивитися і е, з вами заакцентувати увагу. Звертаю вашу увагу, що у нас на екрані кілька разів з'явиться телефон, за яким можна буде дізнатися інформацію, яким чином пройти курси. Тому звертайте на це увагу. Переходимо, бо щоб не витрачати час, минулого разу не все встигли розповісти. Сьогодні вибрали з вами: ну що, ми можемо сказати, що ми так продовжуємо в ефірі показувати, як надати допомогу. Я рада вас і сьогодні вітати. Сьогодні ми взяли як серцева легендева недостатність, е, я хочу, щоб ви знаєте, просто алгоритм, не можна ж просто, можливо, людина щось інше там відбулося, а не з серцем проблема. Я от на початку говорила, що буває так, що людині на вулиці навіть стає погано. Ми не беремо якусь таку, знаєте, критичну ситуацію, коли відбуваються якісь масові заходи, а просто хтось йде і стало погано. Яким має бути алгоритм надання такої допомоги? Як треба зрозуміти, що, по-перше, це серце або легені? Як зрозуміти це і що робити? Ну, все просто. Добрый день. Все просто. Если человеку стало плохо... Все вам просто. Да, просто. <с <с просто для тех будет, которые пройдут курсы первой доброчемной помощи. Я надеюсь, что не придется оказывать эту помощь, но эти алгоритмы мы сейчас проговорим и немножко даже покажем. Понимаю, что на столе это невозможно сделать правильно. Мы попробуем, по крайней мере, показать те действия, которые нужно будет делать. Я буду их сразу проговаривать и в конечном итоге немножко покажу. Все, кто захотят пройти эти курсы, позвонят э, по телефону, мы, пожалуйста, будем рады помочь и, и mm -hmm. непосредственно учить этому. Э, ну, э, начинаем с того, что вы идете по улице, вы занимаетесь, как бы, вы, солнце, весна, да, э, mm -hmm. и тут непосредственно лежит человек перед вами. Что первое нужно делать? Мы в прошлый раз проговаривали, да. Э, собственная безопасность. человек может, да, мы говорили лежать на проводе или там еще какая-то mm -hmm. его ударили по голове или там где-то за углом еще какой-то бандит стоит, да или какая-то проблема возникла. мы определились безопасно нам подходим мы к человеку mm -hmm. и а, первое что нужно определить, нужно а, Давайте в него, вставай, да, это, Мы подходим к нему разуме. со стороны головы. Почему да. со стороны головы? Потому что когда мы обращаем на него внимание, мы тактильно дотрагиваемся до него, говорим, добрый день, меня зовут Александр, чем я могу вам помочь? Угу. Человек очнулся и ударил вас чем? Ногой, если вы со стороны ног подошли, да? Ну, пьяный может быть человек. Ну, я... а, вторая ситуация. Человек не очнулся. Угу. То есть он не, он не в сознании мы э, должны, должны определить, э, какое состояние человека. Если мы видим э, вокруг нету ни, ни крови ничего, но он не, приходит, ну, он не отвечает, Реагует, на, а? не реагирует mm -hmm. на ваши раздражители, mm -hmm. мы можем замочки уха взять, мы можем по, mm -hmm. плечам, mm -hmm. по, в, по... замочки да, так уха, это, да. Да. мы можем э, mm -hmm. в районе носогубного треугольника. Mm -hmm. э, вот если вы попробуете, угу. раздражая, да, чувствуете, как оно неприятно все-таки, не, ага, ага. да. Вот вы угу. так, замочки уха. Угу. Человек не, не реагирует на ваши на раздражения, правильно? Первое, что мы должны мы должны позвать человека на помощь, который может непосредственно с вами уже делать сердечно-легочную реанимацию, ну, если это понадобится. Угу. Следующая следующий этап. После того, как он, мы к нему подошли, он не реагирует. Мы должны определить, в каком он состоянии. Крови нету, да, нету ничего. Угу. Визуально человек нормально выглядит. Что мы должны сделать? Мы должны наклониться над ним да. и запрокинув голову, угу. смотреть в область груди. При, при, этом можно чуть-чуть растянуть. Ну, одях, да, плоти, если да? одяг есть плотный. Если угу. он не плотный, мы будем видеть, ну, видеть, так, видеть насколько футболка, работает. я думаю, что да. так, оно и так будет а, видно. Оно будет видно, насколько угу. э, грудная клетка. Угу. Мы считаем до 10, и в течение 10, э, 10 раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, в течение 10 секунд, если не было 2-3 поднятий грудной клетки, и вы не почувствовали своей щиткой дыхание. Тепло так и, так? Совершенно угу. верно. Угу. Тепло человека, то нам нужно автоматически и быстро переходить к сердечно-легочной реанимации. Многие говорят, что, а зачем вот? Наклоняться, можно взять там телефон, можно взять э, то же самое зеркальце, поднести ну, поднести будет испарение. Да. И мы, соответственно, поймем, в каком состоянии человек, есть ли у него дыхание. Uh -huh. Многие говорят, что давайте проверим сразу пульс у него. И начинает хватать его за кадык. Да? Проверяем пульс. Мы находимся опять в таком же возбужденном состоянии, человек лежит. Мы проверяем у него пульс и... Чувствуем, помните, как мы говорили, свой пульс, ну, да, ложный бывает, пульс. А... в уману мы... вводим сами себе. Вот так? Совершенно так. верно. То есть, то есть по стандартам по стандартам европейской радиореанимации, угу. вот этот метод запрокидывания и проверяния, проверки дыхания и сердцебиения, если, соответственно, есть дыхание, то так. понятно, есть сердцебиение. Нету дыхания, следующий этап мы проводим сердечно левочную реанимацию. О, Самое такое. Важливое, так. Самое важное. Самое важное. С чего, с чего начинать? Каким образом делать сердечно-левочную реанимацию? Это мы можем рассказать на курсах. Люди смогут потренироваться на, на манекенах. У нас манекены, вот я взял небольшой манекен для того, чтобы угу. было удобно здесь в студии показать. Но у нас манекены, в которых есть подключенный компьютер, он вам подскажет, правильно вы ли делаете нажатие на грудную клетку, правильно ли вы делаете вдохи правильно ли вы поставили руки. Угу. То есть это уже автоматически вам, как говорится, подсказывает, подсказывает компьютер. Ну и, друзья, когда приступаем до такой помощи, то не стоя, ее делают. Это обязательно. Да. Я, я просто хочу, да. чтобы нас потом, знаете, не сказали, что же вы показывали стоя, не стоя, это Совершенно верно, так. да, совершенно верно. Угу. Значит, перед э, оказанием значит сердечно-легочной реанимации мы должны максимально освободить, так. освободить, грудную клетку от, от ткани, угу. от, если это возможно. Значит, найти точку нажатия. Есть пару методов нахождения точки нажатия. Межсосковая линия, угу. точка нажатия примерно здесь. Но самый лучший метод это метод VIVA. Угу. Мы делим, мы делим значит, тело на три равных части. Находим по, между ребрами, находим мечевидный отросток. Ставим один палец, вот он, так. ставится. Впадина. Так. А делим середина, так? так, точно. Uh -huh. Делим на три части. Uh -huh. И вот, вот мы на три части поделили, да, uh -huh. видите? Uh -huh. И одна и третья часть мы накладываем. с ну, середины приблизительно. Совершенно верно. Так. Вот я так же само нахожу, uh -huh. на, нахожу точку надавленной, ложу руку, так. ставлю руку, становлюсь ну, над. На колени, на вытяне, на. На правша, так я разумею. Да. Вам так точно, так? так точно. Делаю европейский замок. Мы все-таки к Европе да, стремимся. И по стандартам Европейской рады реанимации. Почему Европейский замок? Многие нас учили, помните, нас учили когда-то так делать. Совершенно верно. Руки могут быть влажными. Совершенно верно. Мы, совершенно верно, так, совершенно верно. Верно. мы это делаем сердечно-левочную это... реанимацию, делаем надавливание. У нас слезает, с... срывается рука, и что мы вкладываем всю, всю свою силу, и что ломаем просто-напросто ребро человека. Господи, еще То есть, для стоит? этого, для того, чтобы сделать правильно э, нажатие, мы должны сделать. Во-первых, вы видите, как я ставлю руки. Руки должны быть выпрямлены. Угу, угу. э, весь тело ваш должен быть над человеком. И делаем 5-сантиметровое, вот я визуально видите да? да. 5-сантиметровое продавливание. Угу. Таким образом, мы от 30 делаем раз. Раз, два, три четыре и так 30 раз я боюсь угу. чтобы не сломать а я отримаю трошки. я прочту да, да. тридцать uh, надавливаний значит да, uh, интервал должен быть примерно 100 раз в минуту то есть если если uh, мы я отримаю стилный да врубить покажите угу. да. раз два три четыре пять шесть семь восемь девять десять раз два три четыре пять шесть семь Восемь, девять, двадцать, раз, угу. два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, тридцать. Uh -huh. Что нам сразу дальше делать? Uh -huh. Понятно, по... Слушайте, я хочу вас спросить, а вы так... Ну, я не могу... Сильно нужно давить? Yeah. Сила как-то... Вважает... Ну, yeah. Я понимаю, что 5 сантиметров. Но вот, ну, если такая женщина, как я, то... Чи это... Все равно ты в такой момент, ты ну, чувствуешь себя... В, в, в тот момент, когда вам нужно чувствуешь? будет оказывать помощь, вы ну, сделаете. Надеюсь, я сила, уверен, так? что вы сделаете. Потому что, как подтверждает uh -huh. практика, Аж практика стала, Майдана, девочки, которые у нас еще обучались, они, они делали еще лучше, чем мужчины. Самое главное пользоваться этим методом, который мы предоставляем. То есть, чтобы вы не теряли свою мощность, мощность своего тела и свою энергию попусту. Потому что можно, можно правильно положить руки, но отойти. И вы, соответственно. Або руки сихнуть, это или руки согнуть, и, и, это или, и, делать, и делать не весом своего тела, а делать весом э, силой мышц. Даже самые сильные люди долго 30 минут не смогут качать. Более того, помните, я перед этим говорил, нужно позвать человека. Ну, ну если кто-то спорит. Да? Совершенно верно. Угу. То есть, если мы определили, что у человека у человеку нужно делать сердечно-легочную реанимацию, мы сразу говорим, Александр, человек на такой-то улице лежит, делаем сердечно-легочную реанимацию. Не просто говорим, что человеку плохо. Плохо это непонятно. Сердечно-легочная реанимация, это, соответственно, будет ехать бригада, с, Можно а, с я сделаю запитание? Ну, много носят с собой аммиак. Есть такой вариант. Чи треба, когда так увидели, что на улице лежит человек, давать там нюхать, а не варто? А вы знаете, там? не обязательно аммиак. У, у вас я вот чувствую хорошие духи. Это что дякую. раздражитель, правильно, дякую, да? дякую. Это тоже раздражитель. Угу. Не обязательно. Можно, ам... так? Конечно. Ну на Это всяк... не зашкодит? Не зашкодит. Не зашкодить. так. А, Давайте а... далее, потому что интересно было, вы так показывали, сикарно? Значит, мы сделали э, 30 нажатий. Следующее, что нам нужно сделать, вдох. Но опять таки проблема возникает. Я не знаю этого человека биологическая жидкость может быть зараженная. Mm. А вы мне скажите, как вариант, я не медик, после того, как мы сделали вот как правильно это называется? Это будет, а, это что вы еще не делали? Это, это, это есть сердечно-легочная реанимация на, на давление на грудную клетку. Все. Ага, на грудину, так. Да. А, может быть так, что человек, скажем так, отреагирует? Вы после знаете, этих дай Бог. Ну, як варіант, uh, може бути як варіант. Може, може бути, ну, Рідко, таких вот такі варіанти. Ну, наїна 95 95% того врядлина відреагує. Далі ще мурового що Ну, саме головне, що ми делаємо, ну, ми, ми продливаємо жизнь до приезда скорой медицинской помощи. Я розумію, що це головний все-таки мета це дочекатися швидкою, да. але не стояти, не чекати, не дивитися, а щось да. робити так. і Да, це совершенно не І наскодити. То Боле того, uh -huh. тому я і пригласив товариша, который может меня после mm -hmm. того как как он набрал скорую помощь mm -hmm. э, дал дал всю информацию для э, приезда для для ее он может меня заменить потому что после э, двух трех э, циклов этих я уже буду ну так не сильно качественно делать реанимацию то есть нам нам сейчас важно продлить человеку жизнь так сделали мы третий натисканье далее верно. до чего переходим мы а, после этого, да, этого переходим мы переходим к опять-таки вдохом, но есть же проблема биологическая жидкость, то, ну, что мы говорим, да, можно заразиться угу. ВИЧ, гепатит и все остальное. Да, многие говорят, вот возьмите салфетку, положите салфетку, положили мы салфетку, так а так не будешь же проходить воздух пройдет. пройдет, через да, но биологическая жидкость же через пару угу. секунд она же опять-таки пропитается а. и мы опять дыне. Для этого существуют специальные специальные такие вещи, как покерт маск ну, понятно, что она у вас не будет лежать в ну, сумочке, да, но вот такая вещь как пленка клапан, она может лежать. Такая такая вещь как перчатки, да, они могут лежать, они у вас не будут мешать в сумке, да. И навигатора не надо чтобы, по сумке для того, чтобы находить это все. Для этого придумали пленку клапан, которая работает только в одну сторону. Угу. Если мы сейчас попробуем вдох есть, да, угу. выдоха нету. Угу. Соответственно. делаем? открыли, вставили. Мы вставляем. Еще раз, сделали 30 натисканий. Того... После этого. После этого мы подходим к пострадавшему. Так. Ложим одну руку на, чулу. на Так. На, на, на... Знову так відтисна. Два пальца на угу. э, подбородок. Закрываем нос. Так. И смотри, с, смотрим э, э, скоса на человека и делаем ему вдох. Смотрите, я обхватываю обхватываю ртом полностью угу. весь вот этот свисток, как мы его называем. Угу. Э, закрываю нос и делаю два вдоха. Смотрите. Один. Видите? Один. Так. И так. быстро же перехожу, делаю Повертаемость, так? совершенно ага. верно. С, сразу же делаю 30, 30 надавливаний. Когда я, я делаю надавленный, я, считаю, так, я берите, считаю. Выходит, если просто по схеме. Да. 32-30. Uh -huh. Так точно. 32-32. И до того момента, пока не приедет скорая помощь. Или а, до того момента. Так робить? точно. Uh -huh. Почему я и говорил, что uh -huh. если я нашел человека, который может uh -huh. меня заменить, я говорю, Александр, я выдыхаюсь. Uh -huh. То есть я делаю последнее uh -huh. надавливание, он делает вдох соответственно, я отдыхаю, и потом мы меняемся. И так по кругу, пока до того момента, пока не приезжает скорая помощь. Или мы не, mm -hmm. вы, не, не выбиваемся из сил. Не, я разумею, прошу. И дай бог, что после какого-то цикла, ну, я разумею, так 32, 32, 32, люди на все-таки может прийти до тямы. Ну, Можем? дай бог. Это я так хочу. Я, Очень я бы не... хотелось. Так. И это может быть, может... Ну, все все бывает, я понимаю. Ну, вы знаете, вы знаете угу. были, были и такие случаи. 32, 32. Ну, В принципе, но, можно ну, запомнить. Нужно надеяться на лучшее и делать свое дело. Угу. Самое главное, что мы... Почему мы вот это делаем? Мы опять-таки не поговорили о... о том, почему 30. -то, почему 30? Потому что есть ну, две да, да, полыны, да, 30? Раньше было там... 5 надавливаний, потом вдох, там, да? потом 15 Я надавливаний. Я помню, там в школе это было, как вы говорите, 5, и вдых, да. 5. Да, это совершенно это... верно. По, опять таки человек остается человеком, то есть тело его не изменяется, но стандарты стандарты mm -hmm. реанимации они в общем-то изм, изменяются и анализ того, как лучше человеку помочь, все-таки он проводится и Европейская рада реанимации определилась в том, что 30 все-таки надавливаний более качественное происходит э, омывание головного мозга кровью. Почему? Вот это же опять таки 5 надавливаний это вот раз, два, три, четыре, пять. Дошло, вы перестали качать. Кровь куда? Она же возвратилась. Она возвратилась. То есть нам максимально нужно мыть кору головного мозга и чтобы кровь возвратилась обратно. Давайте ще раз швиденько покажіть телефон, де можна ці курси пройти, бо це досить дійсно важливо і так зрозуміти, можливо, не все можна було. Є телефон, дякую за це. Ну, я так розумію, що ми завершуємо на привеликий жаль, але ж ми ж так у нас практика, ми кожні два тижні. Ви нам запропонуєте якийсь варіант, знову ж таки, щоб ми її показали і розповіли. Бо на превеликий жаль ситуації, які нас оточують щодня, що секунди, що хвилини, вони бувають абсолютно різні. Ну, сподіваюся, що сьогодні глядачі щось дійсно і могли зрозуміти. Хоча краще доторкнутися. Ми зараз після ефіру спробуємо це робити. Можливо, якийсь такий іспит. Спробуємо скласти пану Олександру. Отже, Олександр Корнічук, полковник, начальник департаменту з питань транспорту та безпеки на автошляхах України, всеукраїнської громадської організації Українська служба порятунку, був нашим сьогоднішнім гостем. На сьогодні вже все. Ми консультуємо виробити правильний вибір. Нехай щастить і обов'язково побачимось.